Victor Conchico. Маленький комментарий. Вот здесь уже реальная история, вообще просто вот человек вот вообще впервые в жизни выходит на сцену и перед людьми читает. Виктор Коншик. Выступление посвящается памяти Вознесенского. Дрожащая эпоха замерла в предчувствии нерасторжимой тайны. Я душу разорвал на фортепиано, и пальцы отразились в клавиш зеркалах. Худой неловкий ветер, пианист, качнул неосторожно воздух нервный, и заметались листья по аллеям сквера твоей души, и снова улеглись. Колючие, как розы облака, содрали ладони небо в кровь, и ава текла на рассветом на века, и смерть от страха отвыкала. Из-за утихших тополей блестела зимы прозрачная слеза и пьяна. Я душу разрывал на фортепиано, но ты играть не захотела. Опухшие связки болеющей женщины латают, рыдая глухое молчание. Кленово желтые шаги взвешенно украдывается прочь от визжащего отчаяния. Мы следующие на долгой дороге без веры. Во что? В красоту ненадежности. Несказанность бело-сиреневой нежности. Случайность тоски и слезы лицемерия. Вдоль этой дороги сугробы страдания. Канавы безумством слепым разворочены. Здесь если свидание, то обочины. Здесь если до ночи, то ожидание. Булыжники душ содрогаются, корчатся под нашими твердыми сапогами. Здесь совесть и бережность робко и молча тщатся выйти из погреба под связанными глазами. Болеющая женщина ищет фотографии. Болеющая женщина целует фотографа. Вот сын, отец ее восторгов, а теперь герой из эпитафии. Я кром забыл. Я дождь забыл, я вас забыл, смешные люди. Забыл с собой взять двух кобыл и трех девичьих нежных судеб. Тебя забыл, мой милый друг, глухая северная праздность. Теперь лишь лень меня вокруг, да грязь, да, очень грязно. Но верю я, что победит, вас победит дремучий демон. И мир победой наградит, разрушив каменные стены. Заплачет тут ваш грязный бог, сминая шум бегущих улиц. Умрет в пыли кривых дорог среди кудахтающих куриц. А над землей, как добрый снег, кружится будет пух весенний. И удивленный человек смеяться будет в перемене. И вспомни я, как целовал всех вас, мои смешные люди. Как вместо солнца подавал свои стихи на синем блюде. Спасибо. Виктор Коншиков! Виктор Коншиков! Я завидел, что я записался. И, значит, вот теперь настала пора послушать нам классика. Классику нашей как бы поэзии. И вот я хочу Андрея позвать. Иосиф Ильича. Ты запомнил отчество, а фамилию? Ашинский. Ашинский, да? Ну, давайте, Андрей. Вот вам и слово. Кто пришел позже, меня не видел, я читал в начале, в самом начале одно стихотворение. Вот. Я хочу сказать, что я первый раз здесь. Вот Владимир меня пригласил. И сейчас я, моя фамилия Андрей Пашинский, я сейчас вам, конечно, я стихов не пишу, но предложу то, что вот я сегодня приготовил. Итак, Константин Батюшко, мой гений. О, память сердца! Ты сильней рассудка памяти печальной, и часто сладостью своей меня в стране пленяешь дальной. Я помню голос милых слов, я помню очи голубые, я помню локоны золотые, небрежно вьющихся волосов моей пастушки несравненной. Я помню весь наряд простой и образ милый незабвенный, повсюду странствует со мной хранитель, гений мой. Любовью в усладу дан разлуке он, заснуль, приникнет к изголовью.
любовью и усладит печальный сон. Андрей, батюшка! Андрей, вы в конце, когда дочитаете стих, тоже говорите еще раз автору, хорошо? Хорошо. Просто человек у нас видео включит с середины стиха. А вы знаете, что батюшка его не все сейчас уже читают, да? А что, а вот это мы несем, как говорится, свет. Кондратий Рылеев, элегия. Исполнились мои желания, сбылись давнишние мечты, мои жестокие страдания, мою любовь узнала ты. Напрасно я себя тревожил, за страсть полнее награжден. Я вновь для счастья сердцем ожил, исчезла грусть, как смутный сон. Так окроплен росой отрадной, в тот час, когда горит восток, вновь воскресает ночью хладной полузавялый василек. Александр Пушкин, сожженное письмо. Прощай, письмо любви, прощай. Она велела, как долго медлил я, как долго не хотела рука предать огню все радости мои. Но полно, час настал, гори, письмо любви. Готов я, ничему душа моя не внемлет, уж пламя жадное твои листы приемлет. Минуту вспыхнули, пылают, легкий дым, виясь теряется смолением моим. Уж песня верного утратил впечатление, расплавленный сургуч кипит. О, провиденье, свершилось! Темные свернулись листы, на легком пепле их заветные черты белеют. Грудь моя стеснилась, пепел милый, отрада бедная в судьбе моей унылой, останься век со мной на горестной груди. И последнее сейчас. Мы как бы сегодня с вами премьера с вами. Последнее тогда. А потом запланируем, вам дадим целую полчаса. Тогда я тут не знал даже, вы понимаете, 720 произведений знаю. Наизусть более 100 поэтов. Сергей Касаткин, тише, пожалуйста. И когда мне Владимир пригласил, я мучился, думаю, что же взять, и 723, боже мой. Ну что-то вот я набросал там, понимаете. Сейчас вот до окончания вам хорошее стихотворение прочитаю. Эдуард Досадова «Женская логика». Ну, вы знаете, что такое женская логика? Это отсутствие всякой логики, да? «Прости меня», — промолвила она, — «но ты меня немного обижаешь, все время вот целуешь, обнимаешь, как будто я иначе не нужна». Он покраснел. «Ну да, но если любишь, ведь сердце же колотится в груди, как усидеть?» А ты вот усиди, не то сам немедленно погубишь. Нельзя, чтоб в чувствах появилась трещина. Вы все мужчины низменны вовек. Пойми, перед тобою человек. А ты во мне все время видишь женщину. Я о таком на свете понаслышана, что ты со мной спорить не берись. Ну хорошо, я понял, не сердись. Пускай все будет тихо и возвышенно, и впрямь. Отныне ни обид, ни ссор, бежали дни и назначались встречи, он стал почти рученным. И каждый вечер вел умный и красивый разговор. Она же хоть и счастлива была, но постепенно словно бы темнела, все реже улыбалась, похудела, и вдруг совсем немыслимое дело взяла и на свидание не пришла. Он позвонил. В чем дело? Почему? Ах, почему? Спасибо за беседы. А я не тумба. Хватит, не поеду. Она сквозь слезы крикнула ему. Ведь это же и сделка, и тоска. Скажи, какой красноречивый книжник. Я, как ни странно, женщина пока. А ты, бесчувственный булыжник. Спасибо. А там просто не булыжник, а бузильник. Булыжник. Вот. Ну, имеется в виду, последнее стихотворение было Осадова. И Илья Маслов.
За лесом вековых дубов, в котором нет дорог, где спят деревья, наклоняясь ветвями на восток, где все, к чему привыкли вы, сливается за миг из голубого хрусталя. Волшебный замок спит. Не слышно музыки и слов. Под сводами дворца царят покой и тишина, и осень без конца. Здесь сон и явь, добро и зло сливаются в одно. Смешное просто грустно здесь, а грустное смешно. Как паутина на дворце, проклятие лежит. Лишь раз 100 лет без лучи сна нарушит стук копыт, ворота рыцарь постучит, рукой одетый в сталь. Ему навстречу выйдет шут по имени Печаль, промолвит шут. Я здесь один, принцессу не зови. Ты слишком поздно, господин, подумал о любви. Ты слишком много лет мечтал увидеть в тусклых снах судьбу, которую искал и в книгах, и в стихах. Кого же ты хотел найти среди безлюдных скал? Здесь нет ни одного пути, или замкнутый стоял. Взгляни, приятель, на себя, ведь ты старик, ты прожил жизнь и всюду опоздал. Дракона ты не повстречал и никого не спас, и на турниры не спешил, и за прекрасный глаз. Судьба не может вечно ждать, хоть вечность так мала. Проспав положенных 100 лет, принцесса умерла. Все тот же, все с теми, но все по-другому. Меняются вещи вокруг, меняются взгляды, меняются люди. А годы идут и идут, и тянутся нитью события, дилеммы о спорах минувших давно. Земля под ногами все та же, и небо, и много воды утекло. Но есть среди серой печали надежда, что нам помогает идти, дает нам уверенность, силы и цели на долгом и длинном пути. Ведь каждый из нас что-то в жизни теряет, уходит родные от нас. Туда, где не чуть, где покой и туман, у каждого будет свой шанс. Но солнце над нами, ты ввысь посмотри, друг, почувствуй движение планет. Вдохни жизнь душою, наполни ей сердце. Не знайте печали и бед, все будет прекрасно. Ведь солнце над нами все так же, как прежде горит. Земля под ногами и ветер упрямый, все так же о чем-то грустит. Я верю, я знаю. Получится, друг мой, надежду свою не теряй. Запомни, дорогу осилит идущий. Вперед же, навстречу мечтам. Илья Маслов! Спасибо. И вот Валерий. Здесь. Давайте. Кто затягивает? Да? А почему вы называетесь Егор Лукавин? Ну я это скрываю. А, еще Егор Лукавин. А так Валерий Нестеров. Нестеров. Вот видите, какая запинка вышла. Ну, прежде всего, я рад, что я, возможность такая мне предоставить выступить перед такой аудиторией. Благодарный, насколько я видел. И буду надеяться, что это будет продолжаться. И я благодарен Владимиру за эту возможность. Вот я слушаю. И все слушают. И что мне показалось, что есть талант, есть эмоции, есть манера исполнения, но нет идеологии. И, вот, и причем этот недостаток застарел, это еще до 20-х и даже до этого. Теперь немножечко. Тихо, не надо лору. Пусть человек говорит, говорите. Все, я тоже перехожу к идеологии. Ленин не боялся Бога и любил глядеть на зеркало. Он совсем другой дорогой за собой повел народ. Сам он умер по дороге. Мы за Сталином гурьбой. Или все протянем ноги, или выиграем бой. Сталин тоже нас покинул. Стали сироты опять. Тут Никита Намекино попытался нас поймать. Обещал он будет мясо и закуска впереди. А пока людская масса кукурузкой попердит. Чтобы очистить атмосферу, нам за место трепача дали Врущева да в меру Леонида Ильича. Этот сразу внял наказы, и Никиту осудя, заменил движение к мясу нахождение под себя. Год за годом выходили, достижения росли. Вдруг уже при Михаиле нас изрядно потрясли. Объявили нам свободу, дали много разных воль. Неразбавленную воду можем пить, как алкоголь.
радуясь такой свободе, мы за партией идем. Партия народ обводит верным ленинским путем. А сейчас уже немножко мнение. Времени не подвластное. Но... уже мы завершаем, да, потерпите все. Чуть-чуть. Еще вчера кормили манной кашей. Сегодня, глядь, кормили сюда нет. А завтра ты уже и сам папаша. А послезавтра старый дрянный день. И Бог с тобой всю выполнил работу. И не продлит он срока твоего. Еврей, конечно, вымолил субботу. Но воскресенья нет ни для кого. Сочинил Толстой роман про Анюту-то про Каренину. Вышла замуж будто бы за седого мерина. Старый мерин не нашел на жену управы. Начала-то оттуда сё жеребцом по нраву. Только скоро жеребцу Анька понаскучила. Захотелось подлецу свежего да лучшего. Аньке силы не найти. Видеть отношения и трагически уйти. Приняла решение, запеклась на рельсах кровь, тело остывает. Девушка через любовь завсегда страдает. Китайский ресторанчик за углом. Ничего. Валерий Нестеров. Опять он не стал. Это другой. Любую мелочь расскажи. Так далеко до новой встречи. Мне всякий звук любимой речи поможет вечность пережить. К колбу ладони приложи. Хотя бы только на мгновение. Мне рук твоих прикосновение поможет вечность пережить. Свет, убегая, затуши. Оставь во мраке беспросветно. Мне ожидание рассвета поможет вечность пережить. Да ненароком не скажи, кому назначено свидание. Мне это вечное незнание поможет вечность пережить. Поможет вечность пережить. Валерий Денсков! Вспоминайте программу «Ресторан», если вы не встанете, Юлия Воронкова. Давайте, один стих. Не поэма. Ну, читайте, давай. Я лето. Я лето, нарядно одета. Я лето, теплом согрета. Люблю и рожаю плоды. Но наглые липнут дожди к моим изумрудам украшениям. Водяные сопли в угощение по мне размажут и уйдут. А слезы в лужах их тут. Паленое подсушит солнце, что звонит в колокольце, в знак, что не сломалась я с раскатами злогрома. Не стало ли это размазня в молитвах перед Богом, а сберегла всю зелень, не посмотрев на плесень, от ниток чуть дождя, чувств дождя, очухалась чуть погодя. Второй маленький. Шелест мечты. Я слышу шелест, что будоражит сон, в листьях шепот, мечты колоколит звон, и приходит стих разный, красный, зеленый, шелест не даст шик к жизни рифмованной, где осыпает листвой любви, прокричу постой, хочу быть живой с мужчиной, что только мой. Господа, завершает сегодняшний вечер Сергей Удальцов. Ладно, давайте тоже. Ну, иди, иди сюда. Иди сюда. И Сергей Матыцын. А можно мне тоже? Не, ребят, Господа, давайте по стиху, только не очень длинно. А Сергей завершит. И все, и конец. Давайте, время идет, стихи еще. Время идет, я говорю. Было лето, были упреки в отсутствии идеологии, хорошо идеология. Любое лето, холеное хамство, для солнца не свято присутствие света. Листва перепутала стороны лета в тайге петербургской. Сибирское ханство корнями врастает в еврейское гетто.
какая холодная, дремучая лето. Но птицы, наверное, правильно славят. Огромные сосны, которые валят, рабочий в хитоне двуручным мечом. Но чувствуешь, мир здесь совсем ни при чем, и чувствует роза Давида. Василий, Василич, ты знаешь, мессия бессилен, как мистик, и тянет в чужие края. Но к чайкам балтийским привыкла земля, земля языка и язычество в Боге, и вспомнится, чуть подскользнувшись на слоге, что кружит в Москве бесконечно дороги. Владислав Касимов! Сергей Матысов! Плавают бревна в обоих глазах. Где ж я так глазки занозил? Жизнь полосатая, ох мне и ах! Как муравей на березе, а по березе ползет муравей. Что ему эти полоски, что ему до непонятных людей? Надо к вершине березки, черное, белое. Теперь же в ряд мой муравей до вершины. Надо в глазах все поковырять. Где ж эти бревна большие? Ветер подмел муравьишку, и все. Вдруг безнаказанно, грубо. В следующий раз, коли жить повезет, двинем к вершине по дыму. Сергей Матысов! Сергей Матысов! Сергей Антонцов! Белые ночи – это лишь время. Я люблю все, что после заката. И в августовской тьме кромешной случайно твой взгляд угадать. Белые ночи манят туристов, а для меня туристы – работа. Я люблю в августе лунные ночи ладони твои целовать. В белые ночи 2-3 коктейля. Лучше с тобой, лучше у моря. В белые ночи они помогают не выть на отсутствие звезд. В белые ночи темные лица от усталости и дороги обнажилась в одно мгновение вся наивность их майских грез. Спасибо. Сергей Удальцов! Все! Вспомнили про... Ресторанчик. Конечно. Давайте, про китайский ресторанчик. Ровно 3 минуты. Сейчас он... Давайте, давайте. Вячеслав... Не важно. Нет, Нестеров. Валерий Нестеров. Валерий Нестеров. Китайский ресторанчик за углом и острый суп с пряной смесью. Да. И ощущение сладости потом, когда мы в дом над озером приедем, зайдем по узкой лестнице наверх и, потеряв одежды и терпение, отпразднуем наш сладкий терпкий грех. Часы летят, да замер мгновенье. А после сна еще в руке рука. Мы вместе возвращаемся на землю. Так, милая, любовь твоя сладка. Я даже горечь радостно приеду. Валерий!